Правда, мой рейс задерживают. Сначала была задержка на час, теперь задержка на 2 часа. Но я надеюсь, больше переносов не будет. Кстати, аэропорт вообще пустой и очень мало народу. Секрет перелетов с ручной кладью — это многослойность. Надень на себя все самое лучшее. Здесь у меня ноутбук, здесь у меня пуховик, потому что в Москве холодно, сумка. Вот, как-то так. Ну что, привет, Кишинев. Я приземлилась, уже вышла из аэропорта. Сейчас нужно будет вызвать такси. У меня были мысли попробовать добраться на общественном транспорте, но я все-таки решила не рисковать и поехала на такси, потому что я уже опаздываю. Здесь, кстати, работает Яндекс, что очень удобно. Ура! Я приехала в свою квартиру. Квартира мне понравилась, сейчас вам ее покажу, но на самом деле я не понимаю, почему в Молдове настолько завышены цены на квартиры. Я искала долго, и все, что мне нравилось, начиналось от 35, от 40 тысяч. Но я смотрела на тот промежуток, на который я приехала на 16 ночей. Вот, и вот эта квартира, это был самый оптимальный вариант, за нее я отдала 25 тысяч, но хотя сейчас она уже стоит дороже, там уже, если у меня выходит в сутки где-то 1600, то сейчас около 2000 с чем-то, по-моему, но я бронировала ее заранее, где-то за месяц. Сейчас вам ее покажу. Вот здесь у нас основная комната. Есть диван, который можно использовать как спальное место. Ну и основное спальное место. Я тут буду спать. Такие полочки, можно использовать как рабочую зону, в принципе. Это я. Есть вешалка. Здесь у нас ванна с туалетом. Кстати, есть все самое необходимое в квартире, что очень-очень важно. Вот. Тоже я. Есть стиральная машинка, порошок. Вот это вот такая кладовая, гардеробная. Есть пылесос, утюг, даже есть вентилятор, но сейчас он не совсем актуален. Это кухня, на кухне тоже есть все необходимое: холодильник, микроволновка, вся необходимая посуда, средства для мытья посуды. А это балкон. Посмотрим вид. Кстати, за окном вообще очень тепло. На улице, мне кажется, около 15 градусов где-то. Какая красивая Никос. Я живу на 6-м этаже. Я пошла добывать еду в магазин, потому что, во-первых, я не столько хочу есть, сколько пить. Я не могу жить без воды. Поэтому пойду посмотрю, что здесь есть рядышком. Много листов. Я пришла в магазин. Сейчас посмотрим, что здесь есть. Ну что, друзья, я не могу сказать, что цены отличаются. Они практически такие же. В некоторых местах даже, может быть, чуть-чуть подороже. Все, я взяла себе овощи, сыр, яйца, хлеб, гречку, воду. И смотрите, что здесь. Запрещеночка. Я к этому отделу вернусь, скорее всего. Все, пойду оплачивать, посмотрю, сколько у меня все это выйдет. У нас сегодня светит солнышко, хорошая погода, поэтому я собралась, поеду гулять в центр города.
посмотрю, что из себя представляет Кишинев. Я доехала до центра, ну, до центральной улицы, она такая самая крупная в Кишиневе. В целом Кишинев мне понравился, он довольно-таки маленький, уютный, приятный, и удобно то, что ты можешь добраться из одной точки города в другую довольно-таки за короткий промежуток времени. Естественно, ощущаются нотки Европы здесь, красивая архитектура, здания, но тем не менее много зданий, которые, к сожалению, не реконструируются, они просто в таком не очень приятном состоянии. Если бы правительство республики этим занималось, то Кишинев был бы намного красивее. Пока на улице тепло и погода позволяет, я приехала в парк. Довольно-таки жарко сегодня, кстати, на улице. Сейчас хочу пойти и взять себе что-нибудь попить, кофе, наверное, и покажу вам немножко парк. Очень здорово, что у них распространено то, что почти возле каждого кафе, да даже в парке, как здесь, на улице стоят столы и стулья. Люди просто могут взять напитки, еду, посидеть, покушать, пообщаться. Это очень классно, особенно когда на улице ноябрь, и ты еще можешь посидеть под солнышком. Сейчас хочу сходить в Близ. Близ — это гастроном, там продаются продукты из Европы. В большей степени, мне кажется, там продукты из Италии. Сейчас сходим, посмотрим. В Блисе, в принципе, можно найти все для вашего идеального итальянского ужина, от вина до трюфельного масла. Мне понравился здесь большой выбор аутентичной итальянской пасты, ризотто, различных соусов, натуральных специй и чая. Также здесь довольно-таки большой выбор вина, есть отдельный зал с вином, и мне понравились здесь сыры. В принципе, если вы ищете что-то, что привезти в качестве подарка, то можно сюда заглянуть и что-нибудь выбрать. Я думаю, вы определенно что-то здесь найдете. Пришла гулять в парк. Здесь большое озеро, и здесь довольно-таки многолюдно. Все гуляют, бегают, много спортсменов. И очень такая красивая. Тепло. Ну, не особо, кстати, тепло, мне в холодильнике не холодно. Ой, а вот тут уточки, сейчас вам покажу. В таком виде вы меня еще не видели. Но завтра очень-очень важный день. И я сейчас лежу, у меня такие эмоции, чувства смешанные. Знаете, немножко страшно засыпать, потому что сейчас я засну и проснусь уже завтра, и завтра все то самое случится. Обязательно поделюсь с вами завтра, что же, куда я иду все-таки. Вот. Но пока надо все-таки набрать смелости, лечь спать, проснуться завтра и удачно справиться со всем тем, что меня ждет. Спокойной ночи. Итак, зачем же я все-таки прилетела сюда, в Молдову, в Кишинев? На самом деле здесь я не из-за своего большого туристического интереса. Я сюда прилетела, потому что у меня было интервью в посольстве США. Я подавала документы на визу. Вы наверняка знаете, что в России консульства закрыты, и русский человек просто отчаянно скитается по миру, чтобы найти хоть какую-то возможность для получения визы, и я одна из этих людей. Изначально я подавала документы в Казахстане, оплатила консульский сбор, все заполнила, но места в Казахстане до сих пор не открыли. Я жду свое место с июля. Есть специальный бот, который помогает тебе записаться, но, к сожалению, мест просто нету, их не открывают.
После того, как я долго не могла записаться в Казахстане, я решила проверить другие возможные страны для подачи документов на визу. Оказалось, что на мой тип визы я подавала на J1, можно подавать здесь, в Молдове. На туристическую визу они не принимают. Сегодня у меня было интервью, и, к сожалению, мне отказали в визе. Отказали мне по той простой причине, что... Ну, я когда шла, я понимала, что мои шансы 50/50. И мне сказали, что я уже, так как я уже была в Америке, этого было достаточно. Я и так там уже долго была, я была там 4 месяца. Простите, sorry, no, вы не получите свою визу. Вот. Ну, ничего страшного, я переживу это.